Всем привет! Сегодня у нас с утра приехала и такая вот причина. На холодную работала нормально, а на горячую, когда начала нагреваться, маленькое постукивание такое. Но мы сильно еще ее не нагрели, когда хозяин приехал. При нем глушили и такой трын, как цепочка как будто ударяла. Подумали сперва, думаю, крышку клапанов снимем, посмотрим гидронатяжитель, насколько вытянулся. Цепит или не цепит. Здесь цепь двухрядная. Мы потом начали смотреть, гидронатяжитель там вообще сантиметр, даже, наверное, не вытянул, это не вышел со своего места, там прям чуть-чуть. И начали смотреть. Смотрели. Оказалось, вот что. Вот такой там гидрокомпенсатор. Ну и остальные так чуть-чуть подношенные. На них износ, так вот как полосочка еще вот. Не знаю, как его увидеть нет. И распредвал. Вот кулачок подъеденный. Вот этот вот второй кулачок. Вот собрали. Осталось вот проводок подсоединить. Завтра уже сделаем. Подсоединить проводок, там какой-то штекер плохой. Ну и попробуем завести. Посмотрим результат. Ну, думали цепь. Ну, скорее всего, вот здесь вот так вот распредвал с гидрокомпенсатором так постукивал. Вот доснимаю видео про УАЗик, который к нам приезжал по замене распредвала с гидрокомпенсаторами. Забегались туда-сюда, заметались, короче, не засняли, как его завели. Вот такие вот гидрокомпенсаторы купили. Завели, ну, маленько постукивали гидрокомпенсаторы. И вот была вот такая вот инструкция в этой коробке. Тут пишется, что на 2500 оборотах на прогретом двигателе и должны прокачаться гидрокомпенсаторы. Третий пункт. Если стуки остались, цикл заполнения гидротолкателей по пункту 1-2 необходимо повторить 5-6 раз. И четвертый пункт. При наличии стуков после выполнения пункта 3 гидротолкатели подлежат замене. Так вот прокачиваются новые гидротолкатели. Вот так и сделали. Маленечко погазовали, и они прокачались. И стука вообще не стало. То есть вот эти вот компенсатор износился и распредвал износился. И был своеобразный стук. Ну все. Всем до свидания. Всем пока. Подписывайтесь на наш канал.